Здравствуйте, меня зовут Дмитрий, мы представляем компанию «Ваш Электрик». В данной комнате мы будем делать ремонт электропроводки полностью под ноль. Почему под ноль? Потому что старая электропроводка уже вышла, можно сказать, из строя. Если посмотрим на розетки, которые здесь старые стояли. Вот такие самодельные вещи все. То есть старые провода, уже изоляция, можно сказать, вышла из строя. Будем полностью все менять под ноль.